О, если б стих мой слабый мог Тебя, Христос, изобразить, Твой бледный лик, предсмертный вздох Пред миром снова оживить. Твое высокое прекрасное чело, Что столько дум носило жгучих, Что столько мыслей светлый принесло. Теперь в крови, от терния в колючих. Твои уста, что непрестанно звали, всегда к любви, к добру стремились, и нас учи... прощать друг друга научали, распухли от ударов и от жажды запеклись. А руки руки дивные Твои, Ты их и к нам притягивал сквозь тучи и туманы, чтобы нас вести в число детей Своих, разорваны, превращены в сплошные раны. А что могу сказать я о Твоих глазах? Они погасли, как лучи деницы, и мысль, и лишь последняя Прощальная слеза, слеза любви повисла на ресницах. О смерть преступная, кто дал тебе такое право, безжалостно казнить невинного Христа. Но это за мои грехи, чтобы я вошла во славу, не имеют и дрожат мои уста. Склоняюсь я пред жертвой Христовой. Тянусь руками к дорогим его ногам, Прижаться к ним хочу горячую щекою, И волю дать раскаяние слезам. Аминь.